Время новостей в эфире Юргана, в студии Любовь Филиппова. Здравствуйте. Руководство Главного управления МЧС по северо-западу России оценило подготовку пожарных расчетов Ухты, Сосногорска и Шудаяга. Здесь, в поселке Бельгоп, прошла командно-штабная тренировка по тушению лесных пожаров. Побывала на ней Виктория Науменко. В ходе облета местности замечен очаг возгорания травы близ лесополосы. Огонь быстро распространяется. Ситуация осложнена обилием легкогорючего сухостоя на пути следования огня. Охваченная им площадь достигает уже 50 гектаров. В 10 километрах от пожара расположен населенный пункт. Есть угроза распространения пламени на линии электропередач. Необходима эвакуация жителей. Дальнейшее распространение пожара создает угрозу ближайшему населенному пункту Н, расположенному на расстоянии около 10 километров около места пожара и производственных объектов. Предлагаем принять постановление администрации МОБУ Ухта о введении режима чрезвычайной ситуации для органов управления сил Ухтинского муниципального звена Коми республиканской подсистемы Единой государственной системы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций с 10 часов 25 мая 2017 года. Оперативной группе Управления по делам ГУ и ЧС провести экстренное оповещение и эвакуацию населения ближайшего населенного пункта Н в пункт временного размещения, расположенный в школе 16. К счастью, описанная ситуация – лишь сценарий командно-штабной тренировки пожарных. Местом учений такого масштаба с привлечением регионального руководства пригород Ухты, поселок Бельгоп, выбрали не случайно. Именно здесь можно создать условия, максимально приближенные к заданным. Здесь имеется весь перечень тех объектов, которые подлежат защите. Это, видите, здесь есть элементы населенного пункта. Это местность, лес. Второе, есть объекты организации, которые обеспечивают электроснабжением всю республику. То есть именно на этом участке, и мы вам предоставим возможность воочию убедиться, именно вот задействование максимального количества сил и средств, которые расположены на территории муниципального образования города Ухта. После экстренного заседания комиссии по чрезвычайным ситуациям в полевых условиях при участии главы администрации приступают к ликвидации пожара. В реальной ситуации все это происходит параллельно. Стихия не будет ждать ничьих решений, поясняют огнеборцы. В борьбе с огнем задействовано 6 единиц техники, 15 человек личного состава, добровольческие отряды и техника градообразующих предприятий. Особая организация требует процесс тушения пожара близ линий коммуникаций, как и горящего леса. Здесь к борьбе с огненной стихией привлекли даже пожарный поезд. Для приведения его в боеготовность требуется около 18 минут. Тепловоз для такого состава могут задействовать любой, в том числе от пассажирских поездов. Поэтому промедление из-за его отсутствия здесь возникнуть не может. В течение отведенных на тренировку 1,5 часов отряды справились со всеми поставленными задачами. Небольшие огрехи были, но оценка «хорошо» вполне заслуженно, делится начальник Главного управления МЧС по Коми. Особо отмечает он высокий уровень взаимодействия всех задействованных в чрезвычайной ситуации структур. Силами и средствами располагаем, подытожил генерал-майор. Но цель тренировки не показные выступления на оценку, а отработка самих навыков. Ведь главную отметку уровня подготовки, по словам Александра Князева, конечно же, поставит сама жизнь. Виктория Науменко, Олег Белькеев, Юрган, Ухта. Магомед Османов и его заместители раскрыли свои доходы. Данные размещены на официальном сайте администрации Ухты. Так, градоначальник задекларировал годовой доход чуть больше 3 миллионов рублей. Он владеет 1/11 долей в земельном участке площадью 616 квадратных метров, а также квартирой в 90 квадратов и гаражом. В пользовании Магомеда Османова находится также квартира площадью 86,6 квадратных метров, а вот автотранспорта в собственности нет. Зато он есть у его супруги. Ей принадлежат автомобили Mercedes-Benz GLK 300 и Lexus RX 450. Земельный участок площадью 547 квадратных метров, садовый домик, а в пользовании находится квартира площадью 90 квадратов. В прошлом году супруга мэра заработала 764 тысячи рублей. Из 5 заместителей градоначальника наибольший заработок оказался у начальника финансового управления Елены Игнатовой – 1 729 000 рублей. Чуть меньше у Сергея Соболева – 1 626 000 рублей. Значительно меньше в районе миллиона у Марины Метелевой и Елены Шелкановой. Нынешний отопительный сезон еще не закончился, а подготовка к новому в соседнем Сосногорске уже началась. Более того, вопрос готовности жилищно-коммунального комплекса района к следующей зиме стоит на особом контроле республикой и муниципалитета. По поручению руководителя районной администрации Виктора Шомисова заседания штаба по подготовке к зиме станут еженедельными. Константин Куратов расскажет подробнее.
В целом по району за летний период надо успеть подготовить 11 котельных, 8 центральных тепловых пунктов, 106 километров тепловых и 197 километров водных сетей. Особая задача – замена ветхих коммуникаций. Без этой работы пережить следующую зиму без сбоев вряд ли получится. Комплексный план подготовки к зиме составлен и может быть скорректирован по результатам гидравлических испытаний, которые пройдут в течение 2 недель после отключения отопления. Еще один важный вопрос – борьба с задолженностью потребителей за коммунальные ресурсы. На 1 мая за электроэнергию потребители Сосногорского района недоплатили 60 миллионов рублей. За газ еще около 15, причем 90% – это долги населения. Этот вопрос стоит на контроле у главы Республики Коми Сергея Анатольевича Гапликова. Поэтому я призываю всех должников по возможности эту задолженность в кратчайшие сроки ликвидировать. В этом году претензионно-исковая работа по взысканию долгов не только продолжится, но и будет усилена. Ведь недополученные средства сильно мешают ремонтной кампании. Сосногорский водоканал, например, только в Нижнем Одессе не досчитался 16 миллионов рублей. Из них 15 600 – это население. Дебиторка вся полностью охвачена. Если мы говорим о той работе, которую мы можем проводить без каких-то финансовых вложений, то это добровольное, да, когда мы обходим людей, когда мы направляем какие-то уведомления, то в добровольном порядке оплачивается только порядка 10%. Да, мы вот опять же с тех денег, которые сейчас есть в кассе, мы пытаемся оплачивать эти госпошлины. Ну вот из этих 16 порядка 4 сейчас охвачено уже претензионно-исковые. Первоочередная задача управляющих компаний – промывка и опрессовка системы отопления жилых домов. Начальник управления ЖКХ еще раз подчеркнула, цель у всего района одна – качественно подготовиться к предстоящему отопительному сезону. Для того, чтобы все-таки подготовка к зиме прошла более эффективно, вот эта информация, запросите у нас письменно, мы вам дадим, если вы у нас запросите, ну, наверное, не совсем корректно, вот так вот, по большому счету. Потому что и эту информацию у нас спрашивает глава Республики Коми. К слову, тема неплатежей в сфере ЖКХ находится на особом контроле главы республики. На последнем заседании правительства руководитель региона назвал размер долгов за жилищно-коммунальные услуги недопустимым и поручил муниципалитетам решить проблему в течение лета. Осенью вопрос снова вынесут на заседание Кабинета министров. И если ситуация на местах не изменится, местные бюджеты лишатся части субсидий от республики. При этом глава добавил, долги за коммунальные услуги никак не должны отразиться на плановых объемах ремонтов ветхих сетей и иной инженерной инфраструктуры. Константин Куратов, Павел Дурников, Вести Тимана, Сосногорск, специально для телеканала Юрган. Сотрудниками полиции Ухты возбуждены уже 8 уголовных дел по фактам краж велосипедов. Это при том, что сезон едва начался. Так, одним из последних эпизодов зафиксировала камера наблюдения. В одном из подъездов в микрорайоне Дальний злоумышленница похитила велосипед, оставленный горожанкой на лестничном пролете. При просмотре записи заметно, что женщина достаточно долго находилась на месте. И когда похитительница убедилась, что транспортное средство никак не закреплено и не имеет дополнительных средств защиты, забрала его с собой. Тем временем у другой ухтинки из подъезда дома злоумышленники похитили сразу 2 велосипеда. Они также находились в свободном доступе. Заявительнице был причинен материальный ущерб на общую сумму 18 тысяч рублей. В ходе оперативно-розыскных мероприятий полицейскими установлена личность подозреваемого. Им оказался ученик 8 класса, живущий в соседнем доме. Еще один пострадавший оставил свой двухколесный транспорт в городском парке. Опять же, без присмотра, чем сразу воспользовались злоумышленники. Правоохранители призывают владельцев велосипедов быть бдительными и бережно относиться к своему имуществу, а также выбирать запирающие средства с металлическим стержнем. Центральная библиотека Ухты проводит серию новых книжных выставок. Регулярные экспозиции на самые разные темы и вкусы уже вошли здесь в традицию. Исключением не стали и сегодняшние новинки. Что взять почитать в этом месяце, расскажет Андрей Пахомов.
Пожалуй, самая забавная находка здесь – вот этот выставочный стенд. Судя просто по обложкам, кажется, что это сборная солянка книг, не связанных между собой вообще ничем. На самом деле на полках слева расположены книги по принципу «самое-самое». Например, «самое умное», «самое веселое» или даже с самым длинным названием. Таковым, кстати, стал сборник новелл Анны Гавальды «Мне бы хотелось, чтобы меня кто-нибудь где-нибудь ждал». На полках же справа книги выставлены по цвету. Как говорят библиотекари, зачастую читатели не знают название издания или автора и задают вопросы из-за разряда «А вот такая синенькая книжка была». Специально для них и устроили такой шутливый стенд. А здесь исключительно новинки, причем многие из них хранителями уже прочитаны. Токарева, она пишет, как правило, она пишет рассказы. Рассказы небольшие, но такие, знаете, истории жизненные. Причем они, как правило, какие-то необычные бывают. Вот не то, что вот просто жизнь, какая-то вот любовь, морковь, как я это называю. Нет, истории из жизни, семейные какие-то истории, о взаимоотношениях каких-то неординарных, скажем так, людей. Ну, читается вот на одном дыхании. Екатерина Вельмонт, это, казалось бы, такое простенькое чтиво, да, но с другой стороны очень легко читается и такие очень остроумные, ироничные у нее произведения. Вот очень многие женщины у нас любят ее читать. Например, Петерсен, автор, победитель премии «Лучшая романтическая книга Великобритании». Сегодня есть. Представленные авторы преимущественно отечественные. Впрочем, и зарубежная классика вроде Сидни Шелдона, Шарлотты Бронте и Эрнеста Хемингуэя традиционно пользуется спросом. Молодежь, к слову, что в общем-то и неудивительно, больше интересуется популярными авторами, ну, к примеру, Харуки Мураками. Радует то, что к нам начали возвращаться молодых. Потому что одно время было как-то вот такой спад, и как-то мы уже так боялись, что все, компьютеры от нас увели нашу молодую аудиторию. Но последние, допустим, года 3, наверное, молодые у нас возвращаются. Среди всего этого книжного многообразия особняком выделяется еще одна экспозиция – цветов. Собрали ее библиотекари в честь года экологии, причем буквально с миру по нитке. Цветы не только живые, но и написаны кистью ухтинской художницы-самоучки Натальи Кожевниковой. Андрей Пахомов, Олег Белькеев, телеканал Юрган, Ухта. Федерация футбола Коми обрела нового президента и стратегию развития до 2020 года. Возглавил организацию член Совета Федерации от регионального парламента Дмитрий Шатохин. Так он отметил, что сейчас в республике футболом занимается почти 21 тысяча человек, это 2,4% от населения. В планах Федерации поднятие планки до отметки в 3%. До 1 сентября в каждом муниципалитете будет создана своя футбольная федерация. Это позволит наладить координацию при взаимодействии с каждым районом. Еще одна задача – укрепление материально-технической базы, сертификация футбольных объектов, развитие не только футбола и мини-футбола, но и женского футбола. Один из вариантов – введение минимального стандарта обеспечения футбольной инфраструктурой в муниципалитетах, а также участие одной команды от района в Сыктывкарской или Ухтинской лиге. Также было выдвинуто несколько предложений по привлечению дополнительной спонсорской поддержки в профессиональные клубы, новую генерацию и Ухту. Речь идет о вариантах привлечения помощи для создания вторых команд «Бумажника» и «Дубля» Ухты, которые смогли бы в следующем сезоне принять участие в высшей лиге России. Сегодня вечером в 20:30 на телеканале Юрган смотрите новый выпуск программы «Отдыхаем в Коми». На этот раз он будет посвящен Ухте и достопримечательностям района. На прошлой неделе на территории муниципалитета работала наша съемочная группа. Она побывала в историко-краеведческом музее с музеем-квартирой Кремса, посетила будущий визит-центр Ухты Ухтинского района, отправилась на смотровую площадку монументальной конструкции «Силуэт Ленина» и открытое месторождение ухтинской нефти на реке Чуть. В программе будет рассказано и о природном источнике минеральной воды в Сосновом Бору, и об уникальном геологическом памятнике Ухтинского района Сидьюский риф. Скала активно разрушается. Рано или поздно она развалится полностью. Думаю, это место нужно посетить в ближайшее время. Правда, подготовиться к экстремальным тропам нужно основательно. Хотя бы надеть удобную одежду. Съемочная группа совершила подъем по Чудской лестнице Чудских скал и оказалась на смотровой площадке, с которой смогла рассмотреть место расположения Сидьюской пещеры, самой крупной на Южном Тимане.
Это все новости к этому часу. Смотрите наши выпуски также на сайте телеканала jurgen.rf. Всего доброго и увидимся.